от рекламы замучить, поэтому у нас все по сериям выходит. Вот так вот. Короче, это очень сложно. Поэтому у нас сегодня 5 серий. И, по-моему, выйдет еще 2. Потому что пока мы скоро идем. Да. А еще мы сейчас, наверное, поедем за чайком. И съедим что-нибудь еще. И мы поедем сейчас за горячим шоколадом. Расскажу, где его брать. И, наверное, скоро будет другая серия, потому что, рекламы замучили. И, кстати, я вам не говорила, что мы потеряли черныша, моего кота. И это было для меня вообще шоком, когда мы его потеряли. И через 3 дня мы его нашли. Вчера мы его нашли. Знаете где? Мы его нашли в старом доме у бабушки моей. Я вам, наверное, потом покажу. Также сделаю эту новую, через новый телефон буду, потому что этот у меня просто-напросто не переворачивается камера. То есть, если я вам что-нибудь покажу, я вам не могу показать. И, да, потому что у меня камера не переворачивается. А еще вот наша машина. Но я вам ее показывать не буду. Сбоку я вам ее покажу. То, что там номер. Да. Ну, короче, вот так. Я надеюсь, это видео как-нибудь эта рубрика наберет лайки, если вы захотите. Я сниму еще больше видео. Уже тогда мы сделаем с вами какой-нибудь этот. Ну, то есть мы с вами. Кстати, что я вам хочу сказать. Вот. Берегите, пожалуйста, лес. Потому что сейчас очень много лесов загорается от того, что люди оставляют свой костер, пожар. И это очень сложно. Сейчас, минуту.